не надо мстить. Мудрее будьте. Зачем вам горе от ума? Простите всех и все забудьте. А жизнь накажет их сама. Когда о вас сплетничают, это значит, что вас хватает не только на себя, но и на других. Они заполняют себя вами. Пчела, вонзив стальное жало, не знает, что она пропала. Так и глупцы, пуская яд, не понимают, что творят. На базаре мудрость продавали и давали старость к ней в придачу. Люди проходили, но не брали. Уходили молча, деньги пряча. Глупость продавали на базаре, молодость давали к ней в придачу. Люди подходили, покупали, убегали, позабыв про сдачу. Не смотри, что иной выше всех по уму, а смотри, верен слову ли он своему. Если он своих слов не бросает на ветер, нет цены, как ты сам понимаешь, ему. Разрушить всегда легче, чем построить. Обидеть проще, чем простить. И врать всегда удобней, чем поверить. А оттолкнуть намного проще, чем любить. Ты не считай друзей наперечет. Не тот твой друг, кем любопытство движет, а тот, кто с радостью с тобой разделит взлет. И кто в беде, твой тихий плач услышит. Не предавай друзей, их не заменишь. И не теряй любимых, не вернешь. Не лги себе, со временем проверишь, что этой ложью сам себя ты предаешь. С людьми ты тайной не делись своей, ведь ты не знаешь, кто из них подлей. Как сам ты поступаешь с Божьей тварью, того же жди себе и от людей. Не бойтесь дарить согревающих слов и добрые делать дела. Чем больше в огонь вы положите дров, тем больше вернется тепла. Холодной думай головой, ведь в мире все закономерно. Зло, излученное тобой, к тебе вернется непременно. Если ты за добро благодарности ждешь, ты не даришь добро, ты его продаешь. Не делай зла, вернется бумерангом. Не плюй в колодец, будешь воду пить. Не оскорбляй того, кто ниже рангом, а вдруг придется что-нибудь просить. Храни свои слова надежнее монет. Дослушай до конца, потом давай ответ. Тебе при двух ушах язык один достался, чтоб выслушать двоих и дать один совет. Хорошо, если платье твое без прорех, и о хлебе насущном подумать не грех, а всего остального и даром не надо. Жизнь дороже богатства и почести всех. Чем ниже человек душой, тем выше задирает нос. Он носом тянется туда, куда душою не дорос. Один не разберет, чем пахнут розы, другой из горьких трав добудет мед. Кому-то мелочь дашь, навек запомнит, кому-то жизнь отдашь, а он и не поймет. Не оплакивай смертный,
вчерашних потерь. День сегодняшний завтрашней меркой не мерь. Ни былой, ни грядущей минуте не верь. Верь минуте текущей, будь счастлив теперь. Жизнь пронесется, как одно мгновение. Ее цени, в ней черпай наслаждение. Как проведешь ее, так и пройдет. Не забывай, она твое творение. Никогда не стоит никому ничего объяснять. Тот, кто не хочет слушать, не услышит и не поверит. А тот, кто верит и понимает, не нуждается в объяснениях. Чтоб мудро жизнь прожить, знать надобно немало. Два важных правила запомни для начала. Ты лучше голодай, чем что попало есть. И лучше будь один, чем вместе с кем попало. Благородные люди, друг друга любя, видят горе других, забывают себя. Если чести и блеска зеркал ты желаешь, не завидуй другим, и возлюбят тебя. Добро добром оплатишь, молодец. На зло добром ответишь, ты мудрец. Благородство и подлость, отвага и страх. Все с рождения заложено в наших сердцах. Мы – источник веселья и скорби рудник. Мы – вместилище скверны и чистый родник. Человек словно в зеркале мир многолик. Он ничтожен, и он же безмерно велик. Не верь тому, кто говорит красиво. В его словах всегда игра. Поверь тому, кто молчаливо творит красивые дела. Хоть и не ново, я напомню снова. Перед лицом и друга, и врага. Ты, господин, не сказанного слова, а сказанного слова ты слуга. Не бойтесь потерять тех, кто не побоялся потерять вас. Чем ярче горят мосты за спиной, тем светлее дорога впереди. Когда уходите на 5 минут, не забывайте оставлять тепло в ладонях тех, которые вас ждут, в ладонях тех, которые вас помнят. Цените людей, которые приходят в моменты, когда плохо не им, а вам. Любовь может обойтись без взаимности, но дружба никогда. Не смешно ли весь век по копейке копить, если вечную жизнь все равно не купить? Эту жизнь тебе дали, мой милый, на время. Постарайся же времени не упустить. Не так, как мы хотим. Все движется кругом. Так для чего ж пустым мы заняты трудом? Мы каждый день грустим. Грустим из-за того, что поздно мы пришли, что рано мы уйдем. Круг небес ослепляет нас блеском своим. Ни конца, ни начала его мы не зрим. Этот круг недоступен для логики нашей. Меркой разума нашего неизмерим. Не хмурь бровей из-за ударов рока. Упавший духом гибнет раньше срока. Дни жизни, даже горькие, цени.
ведь навсегда уходят и они. Бог есть. Вот средоточие знания, подчерпнутого мной из книги мироздания. Сиянье истины увидел сердцем я, и мрак безбожия сгорел до основания. С вами был канал Экклесиаст. Всего вам доброго!